А мы все платим. И долгов у нас в этом плане нет ни одного рубля на сегодняшний. <свят> Те э, его заявления, что там вот где-то у нас есть какая-то задолженность, это абсолютно глупость, потому что мы э, в прошлом году, учитывая вот такие вот сложные финансовые э, э, ситуации и, соответственно, отношения там с, ну, со всякими судебными мероприятиями, когда нам арестовали еще для выполнения всех своих финансовых операций мы использовали э, промежуточные э, подразделения нашего, нашей компании, через них выполняли все свои платежи по нашим получениям. И таким образом такое были выплачены, таким образом были оплачены все эти налоги. А налоговая инспекция в данном случае проявила высшей степени исполнительность молодого специалиста, когда ему задают вопрос, он точно не знает, что дальше делать. И он на всякий случай, значит, там какой-то резервный вариант придумывает и делает так, как вот он себе судит. Они взяли эти все перечисления, зачислили на счет не неизвестованный не, не То есть деньги уже полгода висят. Они нам не засчитывают, как за платежи, но мы это уже все в судебном порядке разрешили, доказали, всех обязали. То есть вопросов к нам нет. Мы очень законопослушны и эти вопросы толерантны.